Привет, ребята! В этом видео я расскажу о связи инсулина с сухой мышечной массой. Некоторые пытаются нарастить мышечную массу, но безуспешно. И вот почему. Я покажу и объясню, что происходит на клеточном уровне. Вот мышечная клетка. Обсудим несколько ключевых моментов этой схемы. Первое. Инсулин выполняет роль ключа, открывающего дверь клетки, чтобы аминокислоты попадали в клетку и там преобразовывались в протеин скелетных мышц. Инсулин нужен нам, чтобы производить мышечный белок. Это так. Проблема в том, что большинство людей не понимают, что такое инсулинорезистентность. Резистентность к инсулину характерна для преддиабета или диабета второго типа. При этом есть большое количество инсулина, но из-за резистентности он не работает. То есть при инсулинорезистентности вы фактически страдаете от нехватки инсулина. У вас больше нет ключа, чтобы открыть эту дверь. В итоге клетка не получает аминокислоты. Неправильно думать. Мне надо больше инсулина, поэтому я буду есть больше углеводов, чтобы было больше аминокислот. Так вы лишь создадите резистентность, и вы не дадите аминокислотам попасть в клетку и стать мышечной тканью. Вот еще один интересный момент. Организму нужно лишь очень малое количество сахара. Немного сахара и умеренное количество инсулина. Примерно 100 мг инсулина на децилитр крови. Что же это значит? Это всего 1 чайная ложка на 5,5 литров крови. Это очень мало. В среднем человек съедает 21 чайную ложку сахара каждый день. Нам нужно очень мало углеводов. Когда вы проводите углеводную загрузку и съедаете много сахара, вы, по сути, перекрываете способность инсулина выполнять свою функцию. Итак, нам нужно немного инсулина, но не стоит стимулировать его углеводами. Вообще нельзя повышать его, съедая много сахара. Так делать нельзя. Что нужно сделать, так это посмотреть на другие факторы. Инсулин может быть нормальным даже без употребления углеводов. Организм может производить сахар и иметь нормальный инсулин, если не есть много сахара. Физические упражнения нужны, чтобы стимулировать выработку гормона роста. Он тоже помогает аминокислотам превращаться в мышечные белки. Нам нужен гормон роста. Он запускает этот процесс. Итак, нам нужен нормальный инсулин, гормон роста. Нужно то, что запустит весь процесс. Если вы хотите, чтобы мышцы росли, надо давать телу нагрузку. Выработку гормона роста стимулируют хорошие высокоинтенсивные тренировки, комплексные силовые тренировки с нагрузкой на все тело и много отдыха. Если перезаниматься, организм не сможет восстановиться. Ведь нагрузки, по сути, разрушают мышцы, а растут они именно в ходе восстановления, с помощью гормона роста. Мышцы нужно нагружать, а затем давать им восстановиться через сон. Поэтому глубокий сон очень важен. Если не досыпать, мышцы не вырастут. Больше сна, больше мышечной массы. Нужно умеренное количество белка. Если белка потреблять очень, даже слишком много, вы перегрузите печень и стимулируете выработку инсулина, что создаст инсулинорезистентность. Так что белка нужно совсем немного, но он должен быть высокого качества. В рыбе очень качественные аминокислоты. Кто-то ест сывороточный белок, я не против, но проблема в том, что он постный, и в нем нет нормальных жиров, которые нужны, чтобы смягчать инсулиновую реакцию. Маложирный сывороточный белок стимулирует инсулин сильнее прочих белков. В нем мало жира, и он вызывает всплеск инсулина. Если уж едите сывороточный протеин, добавляйте жиры, кокосовое масло или вроде того. Кроме того, нам нужны натрий и калий. Насос, то окно, та дверь, что открывает этот ключ, называется натриево-калиевым насосом. Обмен этих элементов делает возможным поступление белков в клетку через эту дверь, а также витаминов, микроэлементов и глюкозы. Нам нужен этот насос. Это значит, что при недостаточном потреблении натрия это не работает. Но нехватка калия более вероятна. Калия нужно гораздо больше, чем натрия. Натрий
Вам нужно около полчайной ложки натрия в день, а ежедневная потребность в калии — 4700 миллиграммов. Это от 7 до 10 стаканов овощей. Можно принимать его в виде БАДа, но обычная дозировка — 99 миллиграммов, а вам нужно 4700. Можно принимать его в порошке или в электролитных смесях. Но важно то, что эти два элемента необходимы для активации и правильной работы этого насоса, чтобы аминокислоты попадали в клетки. Иногда, просто скорректировав соотношение этих элементов, можно набрать сухую мышечную массу, так как повысится проницаемость клеток. Собственно, калий и натрий заодно исправляют инсулинорезистентность. Итак, я просто хотел разделить эту проблему на отдельные моменты, чтобы посмотреть, какой из них вам, возможно, стоит подтянуть прежде остальных. Пишите комментарии и спасибо за просмотр. Жмите... Ладно, забудьте, я все. Жмите подписаться, и я буду держать вас в курсе новостей.